самое страшное, железо, это железо, это все это по-разному, оно это А в людской жизни все мы призваны защищать родину, это понятно. А вот мир мы жители, сколько ему, На новом терминале сейчас так как ебанули, блин. Взрыв такой, блин, был. Там, конкретно. Быстро остегиваем, а нахуй сбрасываем на землю, И БЗТ ставим. Левее метро, да. Ну, же там это... да. Левее там такие плиты, среди них разлом. Ну, тут да. Я ты и Саня выезжаю. кстати, вот yeah, уже вот я тебе говорил, он, вот, он, вот, он, вот, так, этот украине, вот этот. Так виглядає Донецький аеропорт зсередини. Тут взагалі ну,

Вернуть людей живыми домой. Вот. То еще раз задача раз удержать высоту Сейчас. и тому дотримуюсь. И не відповідалы, по сути, да? Ну вот лезли, вот с этой стороны ночью пару раз лезли, группа 5-7 человек. Mm -hmm. И вот этот пост седьмой как бы отбивался, от них отстреливался, по ним стреляли. Oh. С пулеметов, с автоматов, с РПГ работали, снайпера работали по ним, отбивали. Вот уже на 20 раз. То есть Новый год и вообще как-то иголочка. Вы его чистить будете? Да, да. Замерзло. Сейчас. Замерзло. Давай, оттягивай. Ру. Все замерзло. Тяжко. Поэтому Тяжко. все приходится. обслуживать каждые три дня. Много, да? Видишь, раз мороз такой, что металл застывает. Тут приходится с трудом это все дело разбирать. Маска вроде бы еще есть. В вышке зараз кто? Сейчас там непонятно, кто вообще находится. Вот. Там и наши, и их, там, там, там в Сталинграде 5 метров друг от друга. Знаете? Ага. Вот здесь синие крыши. Вот этого. — Прямо тут они уже были? Да, — Да-да-да, это Синач. — Вот, так это, это от вас 300 метров. Метр, — вот это вот пригорочек, uh -huh. вот там уже, уже там они ползли, уже. был бой, по ним стреляли, проговаривались э в 5 утра. Я не знаю, может, какие-то наркоманы лезли, вот так вот ночью мы в тепловизор все видим, группа 5-7 человек, кто-то пригибается, кого-то видно, кого нет, но с бензин? — Бензин, черный бак, бензин. — бензин, да? <плес> это зарастешь грады, не? Да? Грады? Да, да, да. Все у них такая перемирие в бик пески, да? ПМП 2 малят. Ну, можно вылезти на этот. Да, да, первый раз стрел. Я, я Азумбля, все за своими, блядь. <laughs> Давайте не дать. Пожалуйста. Да. <laughs> браво, браво, браво. Браво, браво, браво. Проверь, засопорит, блядь, все. Так, Педали не нажимать, все заряжено. Уходит через казарму, пробирайте сюда. Могу сразу упануть. Все. Кто броне? Все броне. Собака. сюда. Поворот пошли минно по Поле слева, оно там все в воронках, блядь. Да. А вот мост, за которым уже все, сепарская территория. Мы потяжки Мы сейчас на мосту уходим. Добро, давайте боку, из того снайпера, да? Это... Синю кришу це ж от вона, так? що вони да. сюди доходили да. це порту або опєска. Це, це в да. Так бахнуло, бля. Це вивернула ну, арматура, блять, яка бля з корнями випала всю. Нашу. Они сумні голову не нахилили, да, спитается, вражены. <рігуми> Бау, це. Я со мной Ну, А вони ж тоже тоже есть ісколочки купасные, есть, есть, есть бронебойные. Ну, ну все, да, байш тоже все. Все пробило міною вже. Минометним обстрілом. универсальный солдаты или киборг, это хуйня. Ага. Uh Мя -huh. мясо, мясо, само натуральное. А что вы Я отлетаю кусками до так. це місце, де де ви ялинку взяли до Нового року. <рес> Тут це згоня добили. Тут навозку купа подарунків. Там, там, був Ялинку це ж не волонтери привезли, це самі десь вирубали її. Е, посилал уточняй, Тут ми воду гріємо, нагріваємо кип'яток. Вот, на воді польової кухні. Вот наша баня. Ага. Вчера весь личный состав Вот, утепляли вот таким вот утеплителем. местная баня. Так, заходим. Ох, ничего себе конструкция, слухай. Вот. Офигеть. Вот горелками этими разогреваем камни да раз ага. красна Ну, утеплитель отражает, это ж тепло. Парилка такая, как в этих в турецких этих банях. Ну, а ты пробовал сам? Плюс Я самый первый, я же это делал, командир, блин. Плюс 110 есть? А? Плюс 110 дает? Не, ну, плюс 60 точно было. О. Вот, отлично, все, ну, людьми себя почувствовали, как будто дома. Ага. Просто, просто... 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 Солярку, вот. Заготавливаем воду Тарас, во все что можно заготовить, вот, потому что нам еще здесь долго будет играть, вот. непонятно сумеют ли нас забрать <с отсюда. Какие уроки? Там же пару уроки промывают. Уже ведрами черпаем там на дно на самое. Был насос такой ручной. Вытягивали насосом. Электронасос не тянет. Напряжение слабенькое. Электронасосом не можем вытянуть оттуда. У нас были ребята, которых мы поменяли. Ну и вот, допустим, вот ПКМ называется. Короткий. Наш ПКМ сработал метко. Зеленку прострелял не зря и лишь отстрелянная ветка качалась, качалась будто бы трава. 8 11 14 года. Дед должен увидеть, вот он писал. Вот. деду большой привет, спасибо им большое. Я хочу ребятам этим тоже Урал. На позицию выехал в хлам разбитый Урал. Два-три раза он выстрелил и заехал в ангар. Два зенитчика, выбежав, возвращались в нору. Только черное облако прикрывало дыру. Вот. Наводчик. Наводчик Зушки, как игрушку, разделал в поле БТР. И лишь осколки, как иголки, прошили бетера везде. Вот. Ну, парень пытался сочинить что-то. Понятно, что... Фиксировал, да, события. Фиксировал. Вот. Продуктов нам не оставили, теплых вещей тоже, молодцы. Ну, то есть мы будем уходить тоже, кто нас будет, если менять, будут. В небе завис беспилотник, зенитка сработала быстро, солдаты с позиции вернулись немного, усталые от грязи. Дед, это дед сочинил, позывной дед, ладно.